Пенсионер нанес тяжкие телесные повреждения мужчине, также пенсионного возраста, который мешал ему отдыхать. Произошел данный инцидент в Пинске в октябре минувшего года. И недавно судом города Пинска и Пинского района мужчина был признан виновным. Приговор – 3 года тюрьмы. Подробнее в нашем следующем сюжете. Началось все с банальной ситуации, которая, казалось бы, не может иметь ничего общего с криминалом. В дверь обвиняемого позвонили. Время было раннее, примерно 7 часов утра. Мужчина открыл дверь, на пороге стоял незнакомец. Как поясняет обвиняемый, данного востока он проснулся, он был недоволен этим обстоятельством, что в столь раннее время его побеспокоили. Пошел, открыл дверь. На пороге стоял неизвестный ранее ему мужчина, который искал квартиру с определенным номером. Данной нумерации не то, что в данном подъезде, в данном доме вообще нет. Обвиняемый объяснил, что в доме нет такой квартиры, запер дверь и отправился отдыхать. Но спустя непродолжительное время в дверь вновь кто-то постучал. Наш обвиняемый вновь поднялся, был вновь недоволен тем, что ему мешают отдыхать, вновь пошел, открыл двери, на пороге стояло это же лицо, которое опять-таки интересовалось квартирой, нумерация которой была не предусмотрена. Наш обвиняемый ему еще раз объяснил, что нет такой квартиры. На этом мужчины распрощались, и обвиняемый вновь отправился отдыхать. Но опять-таки буквально через несколько минут в его дверь постучали. В этот раз двери мужчина не открыл и в устной форме пригрозил незнакомцу, что если тот не перестанет стучать в его квартиру, то он вызовет милицию. Звук повторился и в 4-й раз. Но в этот раз хозяин квартиры его попросту проигнорировал, поскольку был очень зол. В последующем он ушел, вернулся примерно в этот же день, в послеобеденное время домой. Как он стал пояснять, он был уставший, возвратившись, и решил немного вздремнуть. Однако его сон, как было уже установлено, вновь кто-то прервал своим стуком в дверь. В этот раз на пороге квартиры обвиняемого оказался потерпевший, который, скажем так, попал под горячую руку. Как пояснил сам обвиняемый, чаша его терпения переполнилась после того, как и этот мужчина спросил квартиру, которой нет в доме. В порыве гнева схватил деревянную палку, которая у него имелась по месту жительства, и нанес 2 удара в область спины. Однако от данных ударов потерпевший стал уворачиваться, а в последующем стал убегать в направлении улицы Зои Космодемьянской. Но обвиняемый не остановился с целью причинения телесных повреждений, также удерживая деревянную палку, направился вслед. Он догнал пострадавшего, нанес ему не менее 2 ударов деревянной палкой в область локтевого сустава, таким образом причинив телесное повреждение потерпевшему. Потерпевший, также пенсионер, и от ударов, которые нанес ему обвиняемый, получил повреждения, вызвавшие длительное расстройство здоровья, и по сроку протекания они были квалифицированы экспертами как менее тяжкие. К слову, двигательные функции руки пострадавшего до сих пор не восстановились в полном объеме, тогда как обвиняемый в суде так и не осознал, в чем его вина. Позиция его как на стадии досудебного производства, так и в судебном заседании была таковой, что никоим образом он себя не осуждал, вину он свою признавал в совершенном преступлении, но говорить о том, что он раскаялся в тех действиях, которые он совершил, осознал, что своими противоправными действиями причинил тяжкие последствия для здоровья потерпевшего, сказать было невозможно. Как выяснилось позже, в злополучную квартиру потерпевший постучался в поиске работы по наводке своего давнего знакомого. Дом потерпевший запомнил хорошо, а вот с квартирой напутал. Так и состоялась эта встреча, которая для одного из пенсионеров обернулась травмой руки, а для другого – 3-летним тюремным сроком в исправительной колонии общего режима.